Уважаемые жители Днепропетровской и Днепропетровской области, продолжаются рождественские новогодние каникулы. У детей появилось много свободного времени. К сожалению, мы констатируем, что среди несовершеннолетних или из подросткового возраста становится популярным употребление курительных смесей. Те меры, которые были приняты органами внутренних дел, существенно снизили процент их употребления. Только в 2014 году более 2000 доз изъято с незаконного оборота, которые направлены были на то, чтобы сбыть это несовершеннолетним и обогатиться на этом. Поэтому хотелось бы обратиться к вам с просьбой, для того, чтобы вы были еще более бдительны и смотрели, где и с кем проводят времени ваши дети. А смотрели на психоэмоциональную составляющую. И если там будут какие-то подозрения, не бойтесь обращаться в милицию, потому что только с помощью правоохранительных органов можно предупредить и профилактировать эту опасность, в которую могут попасть ваши дети. Потому что зачастую компания пагубно влияет на то поведение, которое по большому счету приводит к употреблению наркотиков. Тот круг общения. И в этом всем надо разбираться. И разбираться вовремя. Не тогда, когда уже проблема наступила, а тогда, когда есть предпосылки к этой проблеме граждане, которые не безразличны к этим проблемам, вам большое спасибо, потому что благодаря вам мы могли вовремя адекватно реагировать на тот всплеск сбыта курительных смесей в городе Днепропетровске и его окрестностях. Благодаря вам в прошлом году более 72 фактов распространения таких курительных смесей нами была задокументирована и эта деятельность. В настоящий момент сказать, что полностью исключен этот рынок сбыта, я не имею права, потому как только в этом году мы, нами уже задокументировано два таких факта, и мы принимаем все меры для того, чтобы эти курительные смеси не попадали в руки людей, для того, чтобы они попадали в какую-то наркотическую зависимость государство, в частности, в лице Кабинета министров, 26 декабря внесло изменения в перечень наркотических психотропных веществ. И эти составляющие, которые находятся в курительных смесях, отнесены к психотропным веществам. Это и предупреждение тем, кто пытается э, заработать на этом деньги, то есть горе-предприниматели. Э, это предупреждение вам. Иначе, если вы будете изобличены, вы уже не должны будете говорить о том, что мы не знали, мы вас предупреждаем о том, что произнесены изменения, и эти изменения предусматривают лишение свободы до 12 лет за их сбыт, как сбыт наркотиков. Поэтому будьте бдительны, всегда можно позвонить в любое отделение милиции, либо в частности позвонить в областное управление БНОН по телефону 756 5763 и сообщить о проблеме, и мы обязуемся вовремя и эффективно среагировать на любое ваше заявление для того, чтобы предсечь эту незаконную деятельность. Кроме того, хотелось бы обратиться к небезразличным гражданам нашего города, нашей области, в случае выявления вами незаконного сбыта таких курительных смесей под видом фэншуй, ароматизаторов, сообщайте об этом в любое отделение милиции, любому милиционеру, которому вы доверяете на сегодняшний день, в областное управление БНОН по телефону 756-57-63, для того, чтобы мы вовремя могли среагировать и пресечь эту деятельность.